пузыря, окуна, бугага, камин фигел еще. Где-то толщина примерно, да, плюс-минус такая, и вот по ширине где-то вот тоже вот, за уровень фигюцу, пузыря вопрос насчет вот стекла вопрос, и пообразно, или вот чисто и ходило. Так, с Машалла, все, закончили мы, получается, с этим камином сегодня. Вот такая, вот такая красота у нас получилась в итоге.